Друзья, добрый день. Меня зовут Евгений. Если у вас на кухне на фасадах стоят подъемные механизмы Bloom, вот такого плана, и со временем при закрывании дверцы фасадов начинает хлопать, оп, мы опускаем, механизм не держит, все, хлопок. Что произошло? Ну, блин, некомфортно, неудобно, да и противно. Регулировать вот здесь данный механизм совершенно нет никакого смысла. Вышел из строя внутри находящийся доводчик Blumation Aventus. Вот смотрите, сейчас снимаю крышечку, показываю. Он находится вот здесь. И, соответственно, второй механизм тоже вот здесь. Второй, возможно, он поработал подольше, но из последних сил сопротивлялся, и им обоим пришел кирдык. Менять нужно парой. Что мы делаем? Я беру обыкновенную отверточку маленькую, беру вот на себя. Сейчас они уже вышли из строя, легко вытаскивают. Смотрите, вышли из строя, у них ход вот этого очень легкий. И они все в масле. Ну, я, естественно, протер. Смотрите, их кто как называет? Кто демпфер, кто амортизатор, кто доводчик. Я буду называть доводчик, чтобы не путаться. Вот это доводчик старого образца. Вот так он выглядит. Мы сейчас говорим о механизмах HF. Самые распространенные это 22, 25 и 28. Как мы раньше выбирали доводчики. Вот здесь на самом корпусе механизма находилась аббревиатура этого доводчика. Вот эти цифры. Если присмотреться, еще ниже тоже есть цифры. По ним тоже можно было бы выбирать. Соответственно, вот на этом доводчике вот такие же цифры. Что произошло сейчас? С 2021 года появились новый образец доводчиков. Называется он, как и раньше, Aventus Blumation. Вот у меня в данном случае тип 0.3. Они по типам 0.3 и 0.4 самые распространенные. Тип 0.4 он для 22-х и для 28-х. А тип 0.3, который сейчас присутствует у меня, он предназначается для 25-х. Вот для 25-х. Ну, что произошло у меня, как я выбирал? Я просто 0.4 не нашел. И при разговоре с продавцом он мне пояснил, что доводчики, они по размерам совершенно одинаковые. У 0.3 только степень сжатия, она поплотнее. Поплотнее. И у тебя будут фасады закрываться чуть плавнее. Согласен, согласен. Я говорю, да если что, верну. Он говорит, не вернешь. Ну, если надо будет, вернешь, конечно. Ну что, я согласился и очень рад этому. Смотрите, как их на место вставить. Сейчас руку поменяю. Руку поменяю. Есть несколько способов. Вот один из них. Так, цифра вниз. Вставляем. Вот здесь находим упор впереди. Есть нюанс. Вот здесь вверху пустота. Если будете туда давить, соответственно, неправильно ставите. Вот здесь находим упор. И потихоньку начинаем давить. В пазы сам входит доводчик. Хоп. В крайнее заднее положение его раз приводим. Так, второй доводчик меняем. Такая же ситуация. Вынимаем старый доводчик, неисправный. Легко и просто вынимается. Цифра вниз. И начинаем, вот я задом теперь покажу. Ну, принцип-то у них один и тот же. И начинаем на поршенек на этот давить. Давим, пока он не заходит. Вот. Оп, он сам, можно сказать, заскочил. Крайне заднее положение. Еще один способ. Так, вынимаем. Просто берем вот так. И начинаем потихоньку давить. Подкову сжать не надо. Так, давим до того момента, пока он сам не заходит. Все, крайне заднее положение. Сейчас у нас доводчики в механизмах поменены. Осталось одеть только крышки. Удобно рукой. Так, все на месте. Так, одеваем вторую крышку. Две защелки. И показываю, что произошло. Все, оп, потихоньку, постепенно, плавненько зашло. Вот этот доводчик
отвечает за закрытие вот этого расстояния плавное. Хоп, все, он на месте. Так, подводим итог. Смотрите, захлопали двери. Ну, в данном случае мы их починили, они не хлопают. Вышли из строя доводчики тип 0304. Меняем сразу парой. Тип 4 подходит только на 22 и на 28. Тип 3 подходит на 25 механизмы. Как я уже сказал, он более универсальный. Можно ставить и на 22 и на 28, но на свое усмотрение, если фасады тяжелые. Все, получается, мы все поменяли. Плавненько все закрывается, наслаждаемся этим механизмом. Все, всем добра, до свидания, спасибо.